Другий день у Чернігові проходить фестиваль Ісуса. Вчора ми прийшли до літнього театру, аби побачити диво, як говориться на афіші. Але натомість. Ребята, давай, не трогайте мене руками. не трогайте мене руками. А мене. руки представтесь, пожалуйста, покажіть документи. До того ж, після виходу сюжету нам подзвонили організатори фестивалю і пообіцяли натравити на нас юристів та правоохоронців у випадку, якщо ми, звісно, підемо на цей фестиваль. Опять з камерами просто я понял, що просто буде вішатися через правоохранітельні органи і все. То есть я вам не советую больше этим займатися. Ми все ж таки вирішили піти на цей фестиваль, аби побачити, яких юристів та правоохоронців на нас натравлять так звані церковники. этого знаєш мужика? Титова.

Ну, я вот с молодым человеком. А меня вчера меня не было. У вчера не было. Да, ну, вас я запомнил хорошо. Ну, так видите, вы сначала с одним общались, потом с другим. вас пригласить вот эти к елочке? Нет, мы пойдем нет. только к милиции, либо хорошо, еще кому-то. Хорошо, пошли к милиции. Пошли. А зачем к нам к милиции идти? Мы здесь а, стоим, мы... Сказали, мы... Что вы сами сказали, сказали. Да, мы к, к Не, мы не хотим к милиции, мы хотим в, в данный момент здесь идти, стоять. Покажи пожалуйста, у тебя рэк есть или нет? А для чего я показываю? Слушайте, ребята... Что такое? Да. Мы находимся в городском парке культуры Нет, стоп, и отдыха. Стоп, стоп. Почему? Да. Я запрещаю нести видеосъемку. Согласно Конституции Украины. Я, Какое? я... Стрел... А я журналист. Обратите я имею внимание. право... Обратите Обратите на меня свое, внимание. Доставай. Доставай, доставай. Обратите на меня внимание. Да, да. обращаем. А, в данный момент вы находитесь на арендованной территории, которая принадлежит летнему театру. Да? мы внутри сейчас не находимся. Нет, вот это вот притеатральная территория. Вот. Арендованная территория. Но для утешло. того, чтобы вести побывало? здесь съемку, а какая вы должны получить Я разрешение от масс-медиа. Я вас не оскорблял. От От организаторов масс-медиа нашего фестиваля. Так? Нет. Такой закон журналистский? Нет. Нет. Посмотри, У вас публичный захит? Андрюх. Ну, фиксировали то, что. Да. У вас публичный И пожалуйста, вы. Да. Я вам представлю, что да. вы Согласно Василий. закону, о средствах Василий, массовой информации, его. криминальному и зону, кодексу и, и так и далее. далее, я имею право спокойно а не, не трогать. Ничего. Хорошо? Мы пришли снимать, мы хотим ну, мы работу вам сделать. Запрещаем снимать. По-хорошему, запрещаем снимать. Не надо этого делать. Чего вы так боитесь? Арендованной территории. А, да? журналисты. Добрый день. Журналисты. Мы, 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 мы к нам. Ваше а, удостоверение. Показывают удостоверение. И разрешение mm -hmm. на съемку. Да. Вас да. У да, них это есть это судовое решение о том, что здесь нельзя снимать. У них да. есть у разрешение на аренду этого времени Так это же не у, у, вас, у вас не судовое Попустите? решение о запрете съемки, у вас висит где-то здесь Слушайте, вот знаешь, хоть знаешь, одно объявление смотрите. о том, что здесь нельзя снимать? я, конечно, вот. могу сейчас к юристу подключить вам и вы, вы все мы проиграете. Ребята, Поехали. давайте Поехали. так, давайте… Вот давайте вас, вы давай не будете снимать. руками я его не, трогать, во-первых. как бы вы пришли снимать на нашу, как бы, где мы арендуем помещение. Мы к вам дом не пришли. Это вы арендуете, это не ваша собственность. Давайте вот это… Есть у вас разрешение на съемку? А я снимаю сейчас? Какое разрешение? У нас есть право на журналистскую деятельность. То, в какой форме мы это делаем. То, в какой форме мы это делаем, это вас не волнует. Каналы, Официальная газета. газета это газета, вы, вы распечатали на принтере и принесли. Я запрещал а, тебе на камеру. Во-первых, не на ты, а на вы. Хорошо? Хорошо. А, Отвлекаясь все от всего этого, я повторю, что здесь частное собрание, то есть общество, которое проповедует свою веру. Да, мы пришли, чтобы хотели вчера увидеть чудо. Нас вместо этого начали выгонять. Мы пришли, на афише написано, слепые видят, глухие слышат. Мы реально пришли, вот чтобы это хотели... увидеть. Хотите, С нами начали да. сразу... Сидите, я вам тогда дам, если вы так Нам да, хотелось самим нет. снять. Да, Нам нет. свою а информацию вам хочется кассету. снимать. Да, да, я, мы это не это разрешаем, взять. потому что... Ну, как, как бы, ну тут же... Но чего mm -hmm. вы боитесь? Я ничего не боюсь, поверьте ли. Ну, Но, так а почему такая реакция тогда? Общественное место, журналисты имеют право снимать, где хотят и как хотят. Это их, ну, право. А где, это, где, где такой закон? В законе, в журналистской деятельности. они имеют право снимать в общественном месте. А в Хорошо, мысль. у нас есть разрешение с э, мэром этого города. Сейчас, Мне без разницы, журналисты имеют право снимать. Снимают право находить любое происхождение Журналисты имеют право снимать. Это Милиция, сюда подходите! Вы журналисты? Покажите, вы журналисты. Покажите, Покажите ваше удостоверение. Сейчас, сейчас покажу, вы не толкайтесь. На камере, как вы Покажите боти, мне удостоверение. Ребята, удостоверение покажите. Не снимайте, пожалуйста. Андрюха, помогай. Ну что помогай? Что ты сейчас поможешь? Удостоверение Андрюха, возьми в кармане удостоверение. И достаньте, пожалуйста, А это нам не нужно. Это нужно всем журналистам. О, Ребята, бьют, вы... выходим. выходим. Слушай, успокойся. Выходим, выходим. Успокойся, блин. Выходим. Успокойся. Успокойся.

Я <связывая> имею право. Он имеет право. <связывая> ну успокойтесь, ну хватит. Хватит, стоп, хватит накидываться. <связывая> хватит. <связывая> Руки не распускайте, хорошо? Я не его не, не, не Да, толкали, но... Окр... Ну считай, что это окр... такое? Ну Все, успокойтесь. Спокойнее. Тихо. Молодой человек, убери его, убери его. Вы вы... Меня вы меня окр... вы, ну подождите, подождите, вот у меня, подождите. Подождите, девушка, я не не снимать, я... журналист, молодой человек. Это коммунальная живете. собственность. Это не коммунальная собственность. Это коммунальная собственность. Это коммунальная собственность. Вы должны были получить аккредитацию. Вы должны показать мне право на аккредитацию. Отойдите Попробуем. от меня. Пока-пока. Разрешение он не показывал. Что? Ручки, ручки. Ручки, ручки. Я не, не знаю, вступает. где твое удостоверение. Дост... Дост... Я, дост... я не знаю, где твое удостоверение. Держи камеру. Выключите, Забери, пожалуйста. Если вы сейчас будете портить имущество, вы будете за него платить. Если я его испорчу, я за него заплату. Вы его да. уже испорчили. Давайте, да. Да, да. Видно? Нет, не видно. Не трогай девочку. Я тебе как мужик, мужика, прошу. Не трогай девочек. А девочек не трогает? А я вижу, толкает девочку, ломает камеру. Да никто не ломает. На камеру показать, как ломают. Показать, как петлицу вырвали. У Покажите тебя есть мне? документы на да. нее? Покажите. Пожалуйста. Так что я с собой должен Конечно. Что? Наши что? Ты что, что делаешь? Я с камерой ты что, хожу. Я не услышал, что тебя попросили или что? Что да. меня попросили? Ну, или что такое? Чего вы себя так ведете, Берега вызывающие? Ну, мы ничего не попутали. Берега попутали? Попросили. Ну подождите, ну, не надо, ну что не надо? А чего? Чего боитесь? Никто ничего не боится. Ты что-то боишься? Я, я не боюсь. Я не боюсь. Забери Какой, какой вы воспитанный. Снимай. Поближе, поближе. Руки выламывали. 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 Я только что видел, видео на есть. Журналист. Так, извините. Хорошо, просто раз, вы раз, хотите раз, снимать? На да. камере они, они снимают. На меня напали. напали. На меня напали. Да. Ребята, это журналисты. Мне только что угрожали. Так, спокойнее, подождите, стоп. Вы, э, то есть вы сейчас это ответственность за... Да, да. То есть э, да. вы можете провести съемку вашего мероприятия? Да. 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 Хорошо, сейчас я сколько вы хотите снимать Сколько вам необходимо времени? Да мы уже походу все, что можно, уже сняли. Да. Почему я должен вам говорить свою Потому фамилию Потому что вы имя? хотите снять. Я вы просто вас сейчас делаю кредитантом. Я не хочу, вдруг меня там убьют, Ребята, а милиции там не будет. Я вас туда не поведу. Я, я вам дам документ, стоять, на основании да, которого да. вам будет разрешено съемка. Я вы не хочу, чтобы ты ко мне прикасался. Это, прикасался. это мое конституционное право. Не право. Не я не хочу выключать камеру. Любовь, вы что кушаете? Это гопники, это бандиты. зачем ты так? Уйдите Зачем напрягать? Зачем заставлять? А потому что мы не понимаем, как в нашей свободной стране могут а куда-то не пускать. Вот смотри, Руслан, вот ты вот так ты молодой трубой ты агрессивный. Ты, ты, ты... Я агрессивный? Ну зачем ты сделал? Вот в Ютубе написал разные. Что он написал? Что мы написали? Мы ничего не писали. Это это другой паблик совсем писал, в все. которому а. тоже, тоже не, не все понравилось, что, что выталкивает людей. Праздник, ну, да. Вы приходите, сплетни забираете. Так вы вижу, короче. Так это же ваши рвы стараются. Слушайте, не портите мне имущество. Это ваша проблема. Я могу махать руками по вашим же законам. Где хочу? А почему на нас махают руками? Вы же камерой ко мне в лицо Скажите, пожалуйста, вопрос такой: на то, что моей жизни и здоровью угрожали, это тоже можно заявление писать, да? что мы попутали берега и так далее. Я не снимаю, не бойтесь. Да, у нас все есть Мы сказали только, что нам можно идти писать заявление пришел, просто снимал, чтобы запечатлеть это на своей камере. На меня сначала напал, наверное, пастор. Ну, а по будет. почему ты думаешь, что это пастор? Ну, я не знаю. Там у него бейджик вроде бы какой-то был. А потом девушка. Потом меня наверное, проводили обряд экзорцизма, выгоняли беса молитвами там, mm -hmm. и все дела. Ну, а так сейчас будет приехала милиция, будем писать заявление. В принципе, на камере все есть. Да, я думаю, и на вас не раз напали. Но... Нет, нет, нет. Я имею право снимать вообще на месте. Видишь? <laughs> Они любят на меня нападать, короче. Ты просто снимаешь, надо, понимаешь? А что, я снимаю Ты все? Не, не надо снимать. А, а, право, значит, снимать. Я имею право. Я снимаю. Снимаю. Я вас не снимаю, я снимаю, а я а снимаю. его. А вы стоите возле него. Слушай, Тарас, вы... Я имею право снимать в общественном месте. Я имею право снимать в общественном месте. Может быть, телефон Зачем?